Если вы кашляете неделями, мокрота отходит с трудом и в груди ощущается жжение, то пришло время изменить подход к лечению. Таблетки и сиропы могут облегчить симптомы, но они не решают проблему. Действенным средством может стать теплый травяной настой, приготовленный из ромашки, мати мачехи и чабреца. Эти целебные травы обладают противовоспалительными свойствами, способствуют расширению бронхов, разжижению и выведению мокроты естественным путем, без использования химических веществ и без возникновения побочных эффектов. Это простой и проверенный метод, который начинает действовать уже после первых применений настоя. Точный рецепт настоя и пропорции вы найдете по ссылке в шапке профиля.